Здравствуйте, друзья. Чем отчаяннее положение человека, тем чудовищнее его вранье. На данный момент времени наблюдаем определенное затишье. Связано это с тем, что противник несет серьезные потери. И в личном составе, и в технике. Эй, Google, когда человек врет, он куда смотрит? Когда человек врет, он смотрит четко вправо. По-моему, четче уже некуда. Вот на вчерашний вечер, точнее на ночь сегодняшнюю, я уже не говорю о потерях личного состава, они очень значительны. Наши мужики наколотили 245 танков противника. Google, а когда человек глаза вверх поднимает, это что значит? Это значит, человек обращается к будущему или придумывает. И примерно 678 бронемашин разного типа. Самое главное, когда свистишь в уши, это сделать вот такое лицо. Ватники хавают не доказательства. Ватники хавают вот такой взгляд. Мне кажется, шансов у противника нет. Они это понимают. Поэтому и встали сейчас. Россия – это, кстати, единственная страна в мире, где верховный главнокомандующий армией разбирается в военном деле хуже, чем его повар. Объясняю, почему расходятся. Потому что на стол президенту несут тотальный, бессовестный. Когда мы брали Бахмут, мы пускали туда всех военкоров. Вы это хорошо помните. Для того, чтобы они видели реальное положение дел. И никто никогда не рассказывал про 1000 уничтоженных танков и бронемашин. Это просто болтовня. Туда никого не пускают, ничего не показывают. Именно из-за того, что там колоссальные проблемы. У Шойгу и Герасимова подход простой. Ложь должна быть чудовищной, чтобы в нее поверили. Этим они и занимаются. Ну а что? В сказке 5-го отдела ФСБ ж поверил, что возьмем Киев за 3 дня, что нас в Украине будут встречать хлебом-солью. В 265 танков тем более поверит. Пропагандист Соловьев упавшим голосом не понимает, почему Россия не может ответить на удары по мостам. Сообщение РИА Новости. ВСУ нанесли удар по мостам на административной границе. Вот результаты прилета. Мы до сих пор не нанесли удар по их центрам принятия решения. Почему? Как это не нанесли? Один разик же попробовали гиперзвуковым, неперехватываемым кинжалом, который Патриот тупо перехватил. Потом 6 кинжалов сразу отправили. Их все Патриот тоже перехватил. А вот почему больше не пробуем? Видимо, бесполезно. Гауляйтер Сальдо одел очки для храбрости, чтобы никто не увидел бегающие глазки. И уверяет, что удары по мостам, связывающие Крым и Харьковскую область, ничего не решают. Очередное бессмысленное действие по указке из Лондона. Это ничего не решает. Помните, в том году был такой Стремоусов, который тоже уверял, что это ничего не решает. Эти все разрушения ничего не решают. Это ничего не решает. Эти все разрушения ничего не решают. Это ничего не решает. Кстати, как раз после этого «это ничего не решает» путинская армия совершила жест доброй воли из Херсонской области. А самого Стремоусова отправили на концерт к Кобзону. Дорогие друзья, мы с вами купили для вооруженных сил Украины уже 30 дронов. 30 разведывательных дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые так необходимы на фронте. 30 дронов. Это много или мало? Конечно, это немало, но это и немного.
И я хотел бы, чтобы мы с вами купили для вооруженных сил Украины 100 дронов. 100 дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. И поэтому я приглашаю всех в мой магазин мерча Гордон Шоп. Каждый, кто что-то приобретет, получит в подарок вот такую вот шоколадку. Итак, сколько наименований моего мерча вы купите, столько шоколадок, вот таких, повторяю, шоколадок, вы бесплатно получите. Приходите в магазин Гордон Шоп, покупайте все, что вам понравится, получайте в подарок шоколадки Гордон. И самое главное, давайте вместе поможем нашей прекрасной армии изгнать ненавистного оккупанта с украинской земли. Воздуха наберите. Это город Уфа. Здесь живут настоящие патриоты. В конюшне. Зато со спутниковой тарелкой. Хочу показать город Уфу. Мы находимся в центральной части, центральнее некуда. Национальный банк Российской Федерации. Это Министерство образования. Теперь мы сворачиваем во дворы. Вот там вы видите Верховный суд города Уфы. А я хочу показать, как живут люди в той же Уфе и в том же центре. Мы заходим не на помойку, мы подходим вот к этой двери. Вот за этой дверью, вот там, живут люди. Я сейчас покажу, как они живут. Пластиковые окна, тарелка. Вот так живут. А это конюшня, построенная 150 или больше лет назад. И это была конюшня. Вот эта арка с петлями коваными, петлями, извиняюсь. И вот там вот тоже живут люди. Вот там, на втором этаже, живут люди. Вот, где бревно сгнило, его отпилили. Живут люди. Вот эти петли для ворот. Вот это конюшня. Квартира номер 3. Вот здесь кто-то живет. Вот это еще одна арка была для лошадей. Вот там еще была одна арка. Вот еще живут люди. И вот первая и вторая квартира. И в 21 веке живут в центре Уфы люди. А вот так выглядит помещение эти внутри. Вот это вот жилье, так называемое жилье. Меня пустили поснимать. Вот так вот выглядит жилье внутри. Живут люди. 21 век. 21 век. Россияне живут в конюшне со включенным электрическим обогревателем летом и по телевизору смотрят, как замерзает Америка. Липецк. Ну вот так вот положили асфальт. Новый. И все. На этом он закончился. Хватит. Австралия. Бесплатные фрукты для детей в любом магазине. Добрый день. Австралия. Обычный магазин. Практически в каждом таком магазине есть такой замечательный уголок. Сейчас я вам покажу. В входе всегда. Бесплатные фрукты для ваших детей. Позвольте вашим детям насладиться фруктами, пока вы совершаете покупку. Да, дети подходят, берут, кушают, потом идут, совершают покупки. В таком обычном супермаркете. Долететь просто до вас далеко и дороговато. Будут билеты по скидке. Очереди обеспечим.